Поздравляю всех с наступающим Новым годом, и у меня для вас классная новость. В этом месяце мы запускаем большой крупный розыгрыш среди тех наших клиентов, которые заключат договор на разработку дизайн-проекта в этом месяце, в декабре, до 31 числа. Что же мы разыгрываем? Большой телевизор диагональю 55 сантиметров, стайлер Dyson и робот-пылесос. Также у нас есть для вас сладкие подарки. Приходите к нам на консультацию, сделаем ваше жилище уютным. До встречи!